Мама, это тот человек, который подарил нам жизнь. Вообще она сначала нас родила и мы ее любим. Ну мама нас создала и мама нас кормит, все услуги жизни дает. Без мамы никак жить нельзя. Чтобы она за мной ухаживала. Ну то она вам помогает, там что-то контрольную работу помогает, там ну подсказывает что-то там, чтобы она мне варила есть. Ну, уроки делаю тоже. Чтобы она со мной играла. Чтобы мама кормила кормила ребенка, а ребенок без мамы не может. Еще пикуватыйся про нас ухаживала, заботилась. Мама будет тебе всегда помогать, когда тебе будет сложно. Чтобы она, чтобы она нас воспитала чтобы мы слушались ее чтобы мама меня воспитывала и чтобы я потом хоро хорошая выросла мама должна для поддержки для как бы домашнего уюта там заботиться, воспитывать, объяснять, что нужно в жизни, что не нужно. И чтобы мы ее всегда слушали, чтобы она нас заставляла ложиться спать, кушать и гулять. Если строить дом, то мама это просто фундамент в такой фундамент, который невозможно разрушить, он всегда будет тебя поддерживать, всегда, когда бы ты ни был, где бы ты ни находился. Она чувствует, как это, видимо, связь нейронная между ребенком и матерью. Если я там вредная, она меня ругает, но я не обижаюсь. А даже если она меня ругает, она... я знаю, что она меня любит. Мама как лучший друг. Мама никогда не предаст. Я думаю, що мама потрібно, щоб дарувати нам ласку, любов, щоб мама нас завжди підтримувала та любила нас такі, такими, якими ім'я. Мама нужна, щоб її любити.